Всем привет, с вами Андрей Курицын. Сегодня привез доски для дороги, для своей, точнее для мостика через лужу, которая у меня там внизу образовалась. В общем-то она всегда была, просто ее нужно как-то обходить. И я вот буду делать мостик из досок, по нему буду ездить. Такие вот доски я привез. Привез я их на тележке. 2 захода. Там вот в начале 2 бревна. Вот эти вот. Остальное все вот доски протесовые, 10-е. Ну, мне нужно, в принципе, всего лишь 4 штуки. Я думаю, вот по 2 штуки на колею соединю досками там с обратной стороны. Под них положу еще либо доску, либо бревно. Они не проваливались там. И буду по ним ездить. Сегодня, кстати, я заехал. Сегодня у нас мороз. Сейчас покажу, какая погода. Так вот опять сегодня метет. Машину поставил сюда, заехал по морозу, по утру. Сейчас, в общем-то, около нуля температура, но подтаивает. С крыши течет. Такая вот погода на улице. Выходить не хочется. Буду сейчас в столярке работать в остальное время. Хотел я сварить часть рамы из профиля. И взял одну из досок, которую принес, и строганул. Смотрите, какая доска. Я думал, там осина, там сосна. И, в общем-то, отличного качества. Ну, немножечко синевой. Но вообще же шикарная доска. Хотел я на ней использовать ее в качестве просто ровной доски, чтобы на ней варить. Теперь мне ее жалко. Прям стол целый. Вот и думаю, что с ней сделать. Может быть, аккуратненько приварю на ней. Потом что-нибудь сделаю из нее. Но эти доски все равно 4 штуки мне придется использовать на мостик. Остальные пригодятся. Что-нибудь из них буду делать. Да, поставил я летнюю резину недавно, когда ездил в город. Что, теперь буду ждать, когда все растает. Хотелось сегодня сварить раму. Ну, начать варить, конечно, все сразу не сварю. Но остановился на том, что начал смотреть, что у меня тут со ступицами, с рычагами. И, в общем, я понял, что нужно менять сайлентблоки на нижних рычагах. Гайки от них. И вот я их вытаскивал. Выбить у меня, конечно, не получилось. Съемника у меня нету. Поэтому я их выжигал. Сейчас покажу кусочек видео, как я это делал. Сейчас я буду жечь.
В общем, я их выжег и втулки выбил. Правда, 2 втулки снялись хорошо, а над 2 пришлось корячиться. Вот 2 втулочки внутренние. Нормально, а 2 вот. Одну распилил частично и вывел. А другую, в общем, каким образом делал? Вот здесь вот тут как бы вот болт вот так стоит. Здесь гайка должна быть. В общем, с этой стороны я сделал пропилы и зубилом потом так потихонечку вывел. Только так получилось. Вот целый день потратил на это. Погода сегодня бушует. Сильный ветер. Идет. Похоже, у нас оборвало провода. Нет электричества. В доме уже похолодало. Надеюсь, электрики скоро приедут и отремонтируют. Друзья, представляете, у меня еще и газ закончился. Ни электричества, ни газа. Вообще, то есть никакого тепла, ни света. Ковыряюсь тут в столярке. Разбираю то, что можно вручную. Такие дела. Еще и дорогу там. Дорогу уже почистили. Проехал трактор, почистил. Вот здесь только у меня тут, конечно, все замело. Еще резинка летняя. Ну, придется менять опять на зимнюю. Надо будет на чем-то ехать все равно. За баллоном. Точнее, заправить баллон на заправку. Ну, завтра уже поеду, не сегодня. Сегодня вон как метет. Друзья, только что дали электричество. Уже радует. Хотя бы будет тепло и светло, и можно будет работать электроинструментом. Уже радует. Вообще сосед вчера звонил, сказал, что 3 дня такая погода будет мести. Не очень, конечно, радует. Ну, что делать, он этот Колым предложил. Это за 100 километров надо было съездить в качестве такси, но обломился. Потому что резина летняя стоит, я сказал, никуда не поеду. Ну что, я сейчас буду работать электроинструментом, можно болгаркой резать. И за запчастями надо будет завтра еще и съездить. Потому что тут сайлентблоки все надо менять. И вот этот откручиваю, разбираю все. Болты кое-какие вот надо будет. В общем, надо доделывать. Естественно, все, что резиновое, все не годится. Надо все менять. Газ пока еще горит, но уже на исходе, потому что с утра он уже потух у меня. Ну, возможно, даже на сегодня хватит, а завтра поеду заправлять. Если что, у меня есть такой вот баллончик и горелочка для него. И есть электрическая плитка.
который тоже можно разогреть. А еще хорошо, что у меня все готово, все сварено. Мне, в принципе, только сегодня разогреть. Ну, может быть, в крайнем случае, сварить какую-нибудь гречку вечером. Начало есть. Передняя подвеска. Не совсем в сборе. И профиль, с которого будет делаться рама. Не смотрите, что она такая длинная. Будет, конечно, короче. Просто еще даже не пилил. Конструирую тут размеры, подгоняю. В общем, как-то так вот будет. Потом. А вот и солнышко выглянуло. Как будто и не бывало снега. Только сугробы. Вася! Просит пожрать. Пришла мне, кстати, посылка. Только что позвонил сосед, сказал, срочно нужно забрать. И сейчас пойду как раз за водой. Нужно только тропинку прочистить, чтобы пройти эти сугробы. И зайду за посылкой. Я думаю, пришел, наверное, лобзик мне. Погода меняется практически каждую минуту. Минут 5 назад шел снег. Сейчас чуть-чуть идет. Ветер порывами очень сильный. Видите, снег с крыши уже слетел. Друзья, кто бы мог подумать, что 20 апреля я полезу на чердак, чтобы достать валенки. Кстати, надел, наверное, второй раз за всю зиму. Чтобы достать валенки. Чтобы сходить на почту и за водой. Пришло мне, кстати, то, что я и думал. Сейчас буду распечатывать. Грешские вести. Так. Ну, как упаковано. Добротно. Вот он. Техника, ну, правда, немножко другой. Рибер. Рибер. Латвия. Латвийский. Сейчас проверим. Как он работает. Вот. Никак, похоже. Что-то. Ну, надо тогда разбирать, смотреть, почему он не работает. Тут даже подключение к пылесосу есть.
крышечка. К сожалению, не работает. Ну, разберем, тогда посмотрим. Друзья, не сказал вам еще, что лобзик это мне пришел от одного из моих подписчиков, пользователь Дмитрий Донской. Огромная ему благодарность. Несмотря на то, что он не рабочий, но возможно так его доставили. Потому что как у нас почта доставляет, все, наверное, знают. Сейчас схожу за тестером, прозвоню провода. Есть. Второй есть. Пока нет. То есть на провод должен приходить. Дальше. Он слабо крутится. Похоже, в ней дело. Нельзя было крышечку эту сделать отдельно, а? Разобрал. Вот понимаю, как надо собрать. Вот это, кстати, просто клеммник. Можно было бы и отдельно. Ладно. В общем, здесь такая конструкция. Вот это надо совместить. Вот это вот вставляется вот сюда. Дальше совмещаем вот это вот
даже не слетело. То есть вот так вот оно работает. Плюс вот здесь вот еще пружинка ходит. Вот это. Оно очень мощное. Я ее никак поставить не могу. Даже вот так вот я ее не могу поставить. Нельзя было сделать просто вот такую крышечку на двух болтиках. 4. Как вот это вот поставить? Я даже вот так вот когда соединяю, не получается. Как уже тут пытаюсь. Ну вот все пропало. Я уже, конечно, было тыкался. Быстро все соединяю. Вот сюда. Причем там вот эти вот какие-то там перегородки зачем-то делали. Это что получается? Уже терпения не хватает. Похоже, я не соберу. Я не знаю, как вот их собирают. Скажи, ну, специально так делают, чтобы если разобрал, то потом уже собрать невозможно. Так, прижимать. Хочу попробовать хотя бы без пружинки. Ну, в принципе, почти. Слишком мощная. Есть! Да, фу, слава богу. Так, что рискнем? Нет. Может, дело опять не в кнопке. Так, сейчас пойдем тогда по цепи. Ну, хотя... Ну, да. Будет, видно, нет. Движок. Вот этот все-таки.
Что-то не выходит с кнопки. Не знаю что. Я тогда не знаю. Добился того, что напруга приходит с кнопки. Есть, вот, приходит она сюда вот. То есть, когда включаешь кнопку, есть и на этом проводе, и на этом. Но вот на этот желтый провод отсюда нет напруги. Так что остается вот в этом конденсаторе дело, значит. Ну, так вот, значит, останется до лучших времен. Что теперь делать? Хотел сегодня сварить раму, хотя бы начать ее варить. Но так и не дошел до сварки. Как раз в то время, когда я собирался начинать варить, позвонил мне сосед и сказал, что на почту нужно срочно идти забрать посылку. В общем, когда пришел, распечатал посылку, начал ремонтировать лобзик. Ну, вы видели, что получилось. В общем, в итоге я его собрал. Вот. Похоже, там конденсатор надо менять. Поэтому там трехполюсный. Не знаю, ставил до лучших времен. Сегодня что я сделал? Все сайлентблоки, которые туго ходили, ну вот на верхних рычагах они нормально ходят. Вот, проворачивает. А на нижних, ну там еще на амортизаторах, все, в общем, какие-то выбил, какие-то выжег. В общем, все удалил. На одном рычаге, вот на этом, на нижнем, там болт отвалился. Я вот сюда вот насквозь просверлил отверстие и вставил болт. Здесь вот шляпку подрезал, когда будет закручиваться, она упрется. Хотел сначала прихватить, но думаю, это нет необходимости. И так будет держать неплохо. В общем, так вот. На этом ролик заканчиваю. Благодарю всех за внимание. Кому интересно и кто еще не подписан, подписывайтесь на канал, ставьте оценки. Всем добра, всем пока.